потратил миллионы на то, чтобы это работало на взлете. Но люди не приняли, они не участвовали вот в этом всем. Страшно просто все трудно. Что я тут делаю, да? Да. И мы в итоге пошли каким путем? Прям голая система, они начали страдать. Я хочу это, я хочу то. Их заставили. И мы им прям вот быстренько открывали функционал, как в игре. Вот, ага, ты можешь. И вот этот эндорфин, который они получали, открывая вот эти новые квесты, получая эффективность свою, они начинали в курилке рассказывать, еще где-то, смотри, а мне кнопку, а мне там. Все, та же самая история, но по-другому поданная, начинает отрабатывать.